Устраивайся поудобней, расслабься и слушай. Сегодня мы читаем произведение Николая Васильевича Гоголя «Вечера на хуторе близ Диканьки». Часть первая. Вечер накануне Ивана Купала. Быль рассказана дьячком Энской церкви. Тетка покойного деда немного изумилась, увидевши Петруся в шинке, да еще в такую пору, когда добрый человек идет за утренне, и выпучила на него глаза, как будто спросонья, когда потребовал он кухоль сеухи, мало не с полветра. Только напрасно думал бедняжка залить свое горе. Водка щипала его за язык, словно крапива, и казалось ему горше полыни. Кинула на себя кухоль на землю. Полно горевать тебе, казак. Загремело что-то басом над ним. Оглянулся. Посаврюк. Какая образина! Волосы, щетина, очи, как у вола. Знаю, чего не достает тебя. Вот чего. Тут брякнул он с бесовскую усмешку и кожано висевшим у него возле пояса кошельком. Вздрогнул Петро. Да как горит! Заревел он, пересыпая на руку червонцы. Да как свинит! А ведь и дело только одного потребую за целую гору таких цацок. Дьявол! Закричал Петро. Давай его, на все готов. Хлопнули по рукам. Смотри, Петро, ты поспел как раз в пору. Завтра Ивана Купала. Одну только эту ночь в году и цветет папоротник. Не прозевай. Я тебя буду ждать о полночи в Медвежьем овраге. Я думаю, куры так не дожидаются той поры, когда баба вынесет им хлебных зерен, как дожидался Петрус вечера. То и дело, что смотрел, не становится ли тень от дерева длиннее, не румянится ли понизившееся солнышко, и что далее, тем нетерпеливей. Экая долгота! Видно, день Божий потерял где-нибудь конец свой. Вот уже солнца нет. Небо только краснеет на одной стороне, и оно уже тускнеет, в поле становится холодней. Примеркает, и смерклось. На силу сердцем, только что не хотевшим выскочить из груди, забрался он в дорогу и бережно спустился густым лесом в глубокий яр, называемый Медвежьим оврагом. Посаврюк уже поджидал там. Темно, хоть в глаза выстрели. Рука об руку пробирались они по топким болотам, цепляясь за густо разросшийся терновник и спотыкаясь почти на каждом шагу. Вот ровное место. Огляделся Петро. Никогда еще не случалось ему заходить сюда. Тут остановился и Посаврюк. Видишь ли ты, стоят перед тобою 3 пригорка. Много будет на них цветов разных, но сохранить тебя нездешняя сила вырвать хоть один. Только же за
цветет папоротник, хватай его и не оглядывайся, чтобы тебе позади не чудилось. Петро хотел было спросить, глядь, и нет и уже его. Подошел к 3 пригоркам. Где же цветы? Ничего не видать. Дикий бурьян чернел кругом и глушил все своей густотою. Но вот блеснула на небе зорница, и перед ним показалась целая гряда цветов. Все чудно, все невиданное, тут же и простые листья папоротника. Усомнился Петро и в раздумье стал перед ними, подпершись обеими руками в боки. Что тут за невидальщина? 10 раз на день случается. Видишь это зелье? Какое же тут диво! Не вздумали дьявольская рожа посмеяться. Глядь, краснеет маленькая цветочной почкой, как будто живая движется. В самом деле чудно. Движется и становится все больше и больше. И краснеет, как горячий уголь. Вспыхнула звездочкой, что-то тихо затрещало, и цветок развернулся перед его очами, словно пламя, осветив и другие около себя. Теперь пора, подумал Петро и протянул руку. Смотрит, тянутся из-за него сотни мохнатых рук, также к цветку, но позади его что-то перебегает с места на место. Зажмурив глаза, дернул он за стебелек, и цветок остался в его руках. Все утихло. На пне показался сидящим босоврюк, весь синий, как мертвец. Хоть бы пошевелился одним пальцем. Очень недвижно уставлено на что-то, видимо, ему одному только. Рот в половину разинут, и ни ответа, и вокруг не шелохнет. Ух, страшно. Но вот послышался свист, от которого захолонуло у Петра внутри, и почудилось ему, будто трава зашумела. Цветы начали между собой разговаривать голоском тоненьким, будто серебряные колокольчики. Деревья загремели зыбучей бранью. Лицо босоврюка вдруг оружило. Очи сверкнули. На силу воротилась яга. Проворчал он сквозь зубы. Гляди, Петро, станет перед тобой сейчас красавица. Делай все, что не прикажет. Не то пропал навеки. Тут расстелил он суковатую палку и куст терновника, и перед ними показалась избушка, как говорится, на курьих ножках. Босоврюк ударил кулаком, и стена зашаталась. Большая черная собака выбежала навстречу и с визгом, оборотившись в кошку, кинулась в глаза им. Не бесись, старая чертовка, проговорил босоврюк, приправив таким словцом, что добрый человек и уши бы заткнул. Глядь, вместо кошки старуха, с лицом сморщившимся, как печеное яблоко, вся согнутая в дугу, нос с подбородком словно щипцы, которыми щелкают орехи. Славная красавица, подумал Петро, и мурашки пошли по спине его. Ведьма вырвала у него цветок из рук, наклонилась и что-то долго шептала над ним, впрыскивая какую-то водою. Искры посыпались в ней изо рта, пена показалась на губах,
«Бросай», — сказала она, отдавать цветок ему. Петро подбросил, и что за чудо! Цветок не упал прямо, но долго казался огненным шариком посреди мрака и словно лодка плавал по воздуху. Наконец, потихоньку начал спускаться ниже и упал так далеко, что едва приметна была звездочка, не больше макового зерна. Здесь глухо прохрипела старуха, а босоврюк, подавая ему заступ, промолвил: «Копай здесь, Петро. Тут увидишь ты столько золота, сколько ни тебе, ни горшу не снилось». Петро, поплевав в руки, схватил заступ, надавил ногою и выворотил землю. В другой, в третий и еще раз. Что-то твердое. Заступ звенит и не идет далее. Тут глаза его ясно начали различать небольшой, кованый железом сундук. Уже хотел он было достать его рукою, но сундук стал уходить в землю. И все, чем далее, глубже, глубже, а позади его слышался хохот, более схожий с змеиным шипением. «Нет, не видать тебе золота, пока не достанешь крови человеческой», — сказала ведьма и подвела к нему дитя лет 6, накрытое белую простынею, показывая знаком, чтобы он отсек ему голову.